Прорано бы Жарю пельмени, бачите? Значит, положил масло чуть-чуть. Налыв чуть-чуть масла этого. Вот такого масла. Чуть-чуть. И положил сырые пельмени. Сейчас буду подавить. Пару секунд уже Пару секунд уже подгорели. Может маслом мало налить, да? Хоть, доходит это. Жарится дальше. Сейчас посмотрим, что оно будет. Жарится, да. Слышно игра душу жут. Жарится, жарится. Димите. Страшно открыл. Вот. Дверь. Масло на лыб. Давай дальше. Кипяток у мене їздил. Бачите, сейчас. Налив води чуть-чуть. Буквально 50-100 мл. Сейчас буду в воді. Ну то я повсюду. Дивіться. Перемішаю. Дивіться. Это я все такого не знаю. Что можно жарить пельмени. Сырые. Да. Сырые пельмени можно жарить. Это то новость. Век живи, век учись. М -м, красота. 5 минут, ну. Две-три минуты и все. Пельмени готовы. Да. Я все такого не знаю. урок. Смачно было Недавно. Недавно готовы. Смачно вот смачно его. Вот Ну вот такие пельмени. Жареные. Бачите? Жареные пельмени. Ставьте лайк, подписывайтесь, рекомендуйте, друзья слава за силу, Павок. Дякую. Дякую за силу. Что я с ним?